Если бензопила работает только на высоких оборотах, а также когда сама газует и глохнет или сама набирает обороты, чихает и глохнет, это признаки неполадок, связанных с потерей герметичности карбюратора. Причина часто в таких случаях может быть в том, что карбюратор неплотно прилегает к патрубку и поэтому всасывается воздух извне. Причина такой неполадки в сильной вибрации. Из-за вибрации со временем часто происходит разгерметизация соединения патрубка к цилиндру или соединения патрубка с карбюратором. Поэтому надо внимательно осмотреть прилегание карбюратора к патрубку, затянуть винты крепления патрубка и обязательно осмотреть еще и сам патрубок, потому что срок его службы на китайских бензопилах крайне низкий. Патрубок карбюратора следует регулярно менять, потому что без герметичного соединения карбюратора к цилиндру бензопила работать нормально не будет.